Режимы и функции стиральной машины. Современные производители увеличивают скорость отжима и, разумеется, повышают цену стиральной машины. Но главным критерием каждой хозяйки является уменьшение влаги белья после отжима. От увеличенных оборотов барабана вещи быстрее сушиться не будут. Стоит ли за это переплачивать, решать вам. Трезво оценивайте новшества, касающиеся внутренней поверхности барабана. Увеличенное количество отверстий, их форма и диаметр на бережность стирки белья не влияют, а вот на цену машинки – существенно. За долговечный и нержавеющий материал бака, к которому закреплен барабан, на задней части панели переплачивать не стоит. У большинства машинок срок эксплуатации составляет 15 лет. Столько прослужат и современные полимерные материалы. Не гонитесь за высоким классом стирки, поскольку производители присваивают его машинке, протестировав только одну программу, выстирав хлопковую вещь. Лучше обратите внимание на класс экономичности энергопотребления, А+, означает, что машинка экономит электроэнергию на 10%, А2+, на 30%, А3+, на целых 50%. Стиральная машина. Режимы стирки. Чтобы знать, как стирать белье в стиральной машине, узнайте, что собой представляют хорошо разрекламированные маркетологами режимы, и определитесь, что они значат и нужны ли вам. Ручная стирка или деликатная стирка – незаменимый режим. Если нужно бережно выстирать белье из тонких тканей с пометкой на ярлычке «Только ручная стирка» при температуре до 40 градусов. Особенностью программы является мерное покачивание барабана и щадящий отжим на пониженных оборотах. Тонкие вещи хорошо отстирываются и не рвутся. Предварительная стирка удаляет застарелую и въевшуюся грязь. Белье замачивается со стиральным средством при температуре 30 градусов на 2 часа. После, включается основной цикл стирки. Интенсивная стирка отлично отстирывает сильно загрязненные вещи при температуре воды от 60 до 90 градусов при удлиненном цикле работы. Половинная загрузка – удобный режим, если грязного белья не насобиралось для полной загрузки, а отлаживать стирку не хочется. Вы потратите меньше времени на работу. Машинка использует минимальное количество воды и электроэнергии. Режим ЭКО-программа эффективно отстирывает сильно грязные вещи, объединяя в себе преимущества режимов биофаза и интенсивная стирка. Его допустимо применять только при использовании порошков с энзимами, поскольку стирка происходит в два этапа. Вначале, при невысоких температурах используются моющие средства энзимов, потом, при высоких, вступают в силу другие компоненты моющего средства. Быстрая стирка, или ускоренный режим, быстро 30, оптимальный режим для тех, кто ценит свое время и деньги. Цикл занимает всего 15-40 минут, а сэкономить электричество удается до 30%. Режим выключения отжима применяется при стирке тонких тканей, чтобы не повредить их. Вы самостоятельно аккуратно отожмете вещи вручную по необходимости. К сведению, темную и цветную одежду, чтобы она не теряла цвет, лучше стирать при невысоких температурах, 30-45. Теперь вам известны основные моменты, чтобы стирка белья в стиральной машине была наиболее эффективной в самой экономичной стиральной машине. Выполнение ремонта стиральных машин на дому в вашем присутствии. Ремонт стиральных машин осуществляется у вас дома. Любой ремонт на дому, поэтому стиральная машинка не повредится при транспортировке. Детали в машинке не исчезнут и не поменяются на другие. Срок гарантии на ремонт стиральных машин от 1 месяца до 6 месяцев. Консультация, выявление неисправности и оценка стоимости ремонта по телефону 095 694 72 42. Звоните, пишите, присылайте фото на Viber. Все, что вам нужно сделать, это позвонить нам и сообщить название стиральной машины, характер неисправности, ваш домашний адрес, телефон для связи и время, которое вам удобно. techpersona.od.ua